как гены отреагируют. Ну, уходить тяжело. Но он тебя обидит? Я нет. думаю, нет. Потому что ну, сейчас я уже, уже жарко. Слушай, да. это поступок. Ты начинаешь взрослеть, это поступок. Я уже раньше все позабыл. Правильно выбрали. Бля, это тяжелый. Для кого-то ты типа сейчас хороший, для кого-то ага. ты плохой. И так же была бы при другом да, Поэтому Идеально, тут... идеально не будет. Тут не бывает. Это... да. Не понимаю, как он так проголосовал. Сейчас все равно соперничество есть. И это нормально. Это нормально. Не грузишь, самое главное, чтобы это тебя не подорвало, как-то эмоционально не сбило. Заставить ленту. Вот наконец-то мы начали понимать, что мы здесь каждый сам забираем. себя. Замечательно. Вот и, да, Чем должен был оставить ген? Должен был оставить гена. Чуть-чуть. Да, ты помнишь? <плёк> ну, знаете, что самое главное было? Что Саша, за мной, и Да, <плёк> <плес> Тільки ж говорили про справедливість. Тільки ж говорили. Вона тащиться, але ж вона довольна. там, не відділення. Але ж вона довольна. Він казав, що в принципі, він ожидав, що так теж може бути. Ну, Сложно не ожидати, якщо нас двоє, то два є. Або я йду домой, або він йде домой. Сложно рассчитывать, що Міша міг піти, так, да, домой? якщо ми двоє в номінації. Саша, я взагалі тобі найголовій забула аргумент сказати. Я б, звісно, могла піти домой. Просто в неділю і в понеділок зелені свята. Тобто всі магазини закриті, я собі одежу не зможу купити. Як я піду на роботу? Олена, хто ви за освітлення? На за освітою я викладач в социальных дисциплинах. психології психологии має какие-то вопросы? я еще практичный психолог. Первый раз в таком Не имел права так поступать. І ти ж розумієш, що якщо б ти мене відпустив додому, на мені ніхто б не женився, то потім ти вийшов би, і тобі прийшлося би на мені женитися. Єна з утра до ночі паша, паша, паша з ногами ногу, на велосипеді, на групі на руки, на то, на сьо, і його домой відправляє. Опять дурацкий конкурс. Чего такие лица? Все нормально. Ничего, Удачи всем. До декабря. Да. Геннадія, як і кожного учасника, що залишає шоу, підтримує команда з вежами. Тренери, диетологи та психологи. Україна на В декабре, я надеюсь, ты меня увидишь килограмм на 10-15 легче от сегодняшнего веса. Здравствуйте! С вами я, Наталья Бочкарева, и это ток-шоу «Зва женито счастливи!» Тема нашей сегодняшней программы – худеть никогда не поздно. У меня есть тетушка, ей 60 лет – когда-то она весила под 100 килограмм. После инсульта врачи сказали, что ей нужно срочно похудеть. И она этим занялась. Стала повышать гемоглобин в крови, есть морковку, свеклу, капусту и похудела до 70. Итак, сегодня в программе «Худеем в зрелом возрасте». Как подобрать физическую нагрузку? И о каких продуктах стоит забыть раз и навсегда? Мы покажем комплекс упражнений – которые вы сможете делать дома уже сегодня. Кроме того, подарок от звезды. И мы увидим, как, казалось бы, несбыточная мечта Гены Коломийца осуществится. Все это сегодня в нашей студии. Найти всевозможные способы похудения в зрелом возрасте мне сегодня помогут наши постоянные эксперты. Диетолог Светлана Фус. Психолог Ирина Кожанова. Тренер красной команды Анита Луценко. И тренер синей команды Игорь Абуховский. Сегодня мы видели, как наш проект покинул Гена Ему 46 лет. Но несмотря на то, что он самый старший участник нашего шоу, ему удалось похудеть за время проекта на 30 килограмм. Внимание на экран! Підприємець Геннадій Коломієць, найстарший учасник проєкту. йому 46, І на початку проєкту його вага складала 155 п'ятдесят п'ять кілограмів. Мені віща смішають всегда, і оце вот все. тяжело ханіть тяжого. Що ліба що робити, тяжого даже на домашу не було. А ще буває тяжеліво? Усі спроби Геннадія схуднути самостійно закінчувалися крехом. Останні кілька років чоловік мало рухається, не може активно відпочивати зі своїм сином. Майже не виходить на люди з дружиною. Сам віноват, що робота та в основному була вічірня. Ви знаєте, я як був роботник не ніби більше пройти не мог. Аби врятувати здоров'я, чоловік наважився докорінно змінити своє життя у 46 років. На проєкті зважені та щасливі. для Геннадия Коломийца начался новый видлик часу. Посмотрите на Гену. Это приехал мужик с черным лицом, который не мог дойти от автобуса сюда до дома. И что сейчас? Гена просто заново расцветает. У него вторая молодость, если это можно так назвать. Первые тренировки человека примусили не а не У меня было впечатление, что он сейчас упадет, потеряет сознание. Ген, нормально, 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 нормально. А перше зважування шокувало всю команду. Тоді Геннадій отримав плюс один кілограм. І червоні програли. Для мене це був такий удар, що... я взагалі вже пройшов, одразу сумку забрав, я вже був готовий, блядь, їдемо до мису. Хто це брав? Гіна, ти мутав, що брав? Гіна, подожди! Гіна, не надо! Боже, ну прикрати Сказав, хлопці, не голосуйте, нічого не треба, я готовий. Нет, значит, не судьба, значит, не судьба. Команда залишила Генедія у проєкті. І хоча кожен конкурс давався йому надзвичайно важко, чоловік працював на межі своїх можливостей. Адже будь-що хотів віддячити червоним за можливість у 46 розпочати нове життя. Йому дійсно тут очень діка трудно. Причому іде через все это, с улыбками. Он проходит через все вот эти испытания, тренировки, с какими-то шутками. Он, он действительно делает наши дни других остальных ребят команды. Он делает их как-то веселее. Вот. Без Гена это было бы не то. У меня Дигенок кумир на этом проекте. Вот честно, я, я уже ему говорила, я скоро буду ходить просто тетрадки и записывать все его фразы. Дякуючи поддержке команды человек протягом 12 недель потратил 30 килограммов и був налаштований на подальшу боротьбу. Проте був не готовий до того, что его долю вирішить наймолодший из червоних. Я дико желаю, я дико хочу увидеть Гену именно в таком весе, в весе 100 кг, в весе, который он себе поставил за цель. после того, как Геннадий покинул наше шоу, прошло четыре месяца, а до финала остается один месяц и одна неделя. Интересно, смог ли Геннадий похудеть с таким же впечатляющим результатом? Встречаем! Гена Коломеев! A... Гена, здравствуйте! Ну, вы видите, какими бурными аплодисментами вас встречают. Но по правилам нашего шоу вам все равно придется встать снова на весы. Вы не хотите? А скажите, а восстановились на весы после того, как покинули проект? Пару раз. Пару раз. Не люблю это дело, ну, что делать. Ну, придется третий раз. Рискнуть. Ну. Готовы? Да я как пионер. Тогда вперед. Гена, пожалуйста, проходите, присаживайтесь на главное место. Ген, скажите, пожалуйста, ну как вы сами довольны результатом? Ну хотелось бы, конечно, больше. Я думаю, что еще есть месяц. Я все-таки подкорректирую. Я хочу тот, ну на тот уровень, на тот вес, который я планирую, я все-таки надеюсь, должен быть. Скажи, пожалуйста, Ген, а ты э, ощущал себя самым старшим э, участником команды? Ну, первые недели, две-три, да. Я ощущал себя самым старшим. Все-таки, извините, рядом живет пацан, которому 18 или 19 лет. Колька. И вот какие мысли были? Ну, то есть вот, да, вот ему пацану конечно, полегче там избрасывать и восстанавливаться, потому что организм молодой. А вот у вас какие были мысли по этому поводу? Ну, знаете, я вам скажу так, что в плане, конечно, физическом ему было легче, в том, да, все-таки молодой, как говорится, другой обмен веществ, другое здоровье, другое сердце, но в плане морального, я думаю, что мне было немножко полегче, потому что в свои годы я уже знаю, что я хочу и чего я хочу. А в чем вот было труднее, Ген? Труднее, конечно, угоняться за тем же самым Саней Ворошновым или Женей. Скажи, пожалуйста, Ани, как ты? Довольна? Ну, конечно, довольна Геной. Гена был таким, знаете, стержнем команды. Не капитаном, но вот, вот как-то все вращалось. Дядя Гена скажет какое-то слово, все смеются. Дядя Гена там что-то сказал так, все пошли туда, все пошли. Да, вот, вот что-то такое вот мужское всегда было. И благодаря ему наша команда действительно была такой красной, сплоченной. Ну, я думаю, что он был и взрослый, и самый мудрый да, а участник однозначно. вашей команды. Постоянное, насколько я слыхала, наставления молодым были регулярные. А ты делала э, скидку на возраст Геннадий может быть какие-то давала другие упражнения отличающиеся бывало иногда так как у гены были проблемы с коленями все-таки у него была нагрузка больше на верхнюю часть.